Риш, риш. Блять, отыграй. Уже, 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 а в центре. ты играй! Блять, а ты играй! Давай, ты давай. Давай.

это просто пятерка мяч, <свят> куда белая линия, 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 белая да, хорош, сейчас не знаю, каким путем идти Лара. Либо осваивать новую профессию тренера, либо, либо взять работу, чтобы все долги мои покрыть. Просто у меня долгов сейчас вообще пипец, я не могу. У меня 10 тысяч за машину загадали. Это ж вообще ужас. Шире есть. Есть парк под тобой, есть Дань. Смотри, все, что победного. Зачем туда победного ебать? Ну несется в ноги. Куда идти там, блядь? Ощи, конечно. Ну, проблема в том, что если бы я была знакома с вот этой новой профессией, я бы могла по несколько часов... Знаешь, когда-то видео засняли, как это, взрослая девушка оделась и хотела идти на свидание. Папа говорит, я тебя не пущу. А потом показывают э, эту девочку, как видит этот мальчик. Маленькая девочка шестилетняя в этой курточке с накрашенными губами. Папа, я уже взрослая, я имею право сама решать, когда и с кем мне идти. Мне уже 18 лет, знаешь. Вот, вот так мы действительно видим наших детей. Я же говорю, она когда замуж вышла, показала фотографию с урчиком. А я смотрю и думаю, боже мой, чего этот козел мою маленькую девочку обнимает.